Ну, давайте тогда начинать. Да, сегодня у нас такая с вами достаточно интересная тема. Да, тема называется «Наши бренды и наши награды». Вот, вы прекрасно, да, знаете, понимаете, что мы работаем в косметической компании, да, мы сотрудничаем с косметической компанией. Вот, но чтобы, да, как бы заниматься продвижением всего этого, да, нужно знать наши продукты. Нужно знать, да, наши бренды и нужно знать, какие же награды получает наша с вами компания. Ну, давайте, наверное, по порядку, да, с вами разбираться. Ну, как вы знаете, да, международная косметическая компания Oriflame, она была основана в 1967 году, да, в Швеции братьями Робертом и Йонасом Афьёкниками. Вот, и с первого дня, да, как бы основной целью Oriflame, да, это было создание косметических средств высокого качества. Также доступность по цене, затем, чтобы была простота, да, в употреблении, чтобы были экологически чистые продукты, вот, и также, чтобы основными, да, компонентами были натуральные растительные ингредиенты. Вот, и именно четкое исследование, да, данным обеспечила компания Oriflame как бы вот такой вот небывалый, да, успех на мировом рынке. Можно сказать, да, что мы гордимся нашими масштабами, да, нашей вот всей компании, вот. Ну, какие же это такие вот, да, масштабы? То есть мы находимся 50 лет на рынке. У нас более 60, да, стран имеют представительство. У нас 7900 сотрудников. У нас 3,5 миллиона консультантов в мире, да, представьте, какие вообще масштабы. У нас 2,5 миллиарда евро ежегодный объем продаж. Вот, у нас ассортимент более 1500, да, наименований в год. А также компания имеет 5 собственных фабрик. Это в Швеции, Польше, Китае, России, Индии. Вот, ну и также шведская компания, да, наша, она всегда уделяла и уделяет, да, что немаловажно, большое внимание научно-техническим разработкам. Вот, и вопросам обеспечения высокого качества своей продукции. В научно-исследовательском центре, да, в Дублине работают, как вы знаете, высококвалифицированные специалисты, которые используют различные компоненты. Вот, они смешивают их, допустим, в разных пропорциях, да, до тех пор, пока не добьются идеального сочетания. То есть эти важные компоненты, они достаточно, да, важны для специалистов Центра исследований и разработок. Вот, затем уже в соответствии с установленными нормами специалисты, они проверяют эффективность нового продукта, они тестируют этот продукт, да, тестируют новую формулу. Вот, это, как вы знаете, да, трудоемкий процесс, вот, который может длиться, так скажем, от 2 лет. Ну а уже по окончании, да, всех исследований, допустим, что касается цвета, аромата, да, дерматологических тестов, соответствия требованиям, да, законодательства тех стран, где продукт будет продаваться, вот, уже далее продукты запускаются в производство, после чего мы можем покупать уже, да, косметику, вот, и уже не сомневаться в качестве. Вот, и также большинство наших косметических продуктов, они произведены, да, на 5 фабриках, как я уже сказала, да, это Швеция, Польша, Россия, Индия и Китай. То есть современное оборудование и высокие стандарты, они, как бы это производство гарантирует превосходное качество продукции, вот, которая не продается, да, в магазине, ну, в косметических, да, магазинах. Вот, и также собственные заводы, они укомплектованы высококвалифицированными, да, сотрудниками, вот, которые имеют высочайший уровень в маркетинговых, да, исследований, вот, и также которые быстро реагируют на спрос наших покупателей, да, то есть на ваших клиентов. Вот, на каждом заводе используется также высококачественное сырье и новейшие технологии, да, с учетом охраны обязательно окружающей среды. То есть у нас, как вы знаете, да, все абсолютно натурально. Вот, и также, да, смотрите,
По данным одного из крупнейших, да, исследовательских холдингов, как вы знаете, тушь для ресниц и губная помада, они признаны самыми продаваемыми продуктами в своей категории на косметическом рынке России. То есть эти два средства, да, на протяжении нескольких лет, они сохраняют огромную популярность, да, и любовь потребителей. Вот, получает тем самым отличные отзывы от клиентов, положительные оценки в модной глянцевой, да, допустим, прессе и признание профессионалов в бьюти-индустрии. Вот, посмотрите, да, как это все-таки замечательно. Вот, и свой абсолютный успех продукты-бестселлеры, да, заслужили, ну, как вы знаете, благодаря высокому качеству, да, современной формуле и превосходному также результату. То есть представьте, да, одна помада продается равно, да, 1 секунде. То есть каждую минуту мы продаем 50 помад в мире. Это практически одна помада в секунду. Вот, то есть представьте, да, с какой скоростью вот это вот как бы все движется. Вот, также по данным, также ароматы, да, Oriflame, они неоднократно становились победителями, да, национальной парфюмерной премии FIFI, да, то есть парфюмеры, они оценивают международное жюри, вот, в состав которого входят известные эксперты в области парфюмерии и дизайна, вот, ну а также редакторы глянцевых изданий. Также 1 декабря, да, 2016 года состоялся ежегодный у нас такой парфюмерный Оскар, который вновь прошел в Москве, да, где собралась элита российско-зарубежной парфюмерии, которые и также, да, представители компаний-производителей. Вот, ну а также на этом мероприятии были звезды шоу-бизнеса. Вот, как вы знаете, да, наши ароматы представляют звезды, вот, и они также принимали в этом участие. Вот, ну и также экспертное, да, жюри прослушало 99 ароматов различных марок и ценовых сегментов, да, и только 10 из них, они были как бы, ну, удостоены звания лауреатов премии. Вот, ну и также, да, наша компания в 8-й раз получила заветную статуэтку FIFI, да, вот вы видите на слайде, да, представлено, вот. Ну и давайте с вами двигаться дальше. Как я уже говорила, да, у нас тушь и помада являются самыми такими вот потребляемыми продуктами. Тушь продается, да, у нас каждые 4 секунды в России. Вот, это вот наша, да, такая вот знаменитая тушь The One. Я думаю, все ее знают, да, все ее любят. Также у нас в компании, да, ведется 7 лет исследований, да, запатентованный комплекс Asparta Lift, который вошел в состав серии Novage, да, Ultimate Lift, который разрабатывался, да, учеными Oriflame 7 лет. Я думаю, да, вы также знаете, что это такое, вот уже как бы с этим знакомы, да, кто-то уже пользовался, наверное, этим комплексным, да, уходом. Вот, как вы знаете, комплексный уход Ultimate Lift, да, от Oriflame, это как бы, ну, такой инновационный, да, прорыв в области лифтинга. Вот, так как все-таки 7 лет исследований, да, шла вот эта вот вся работа, 150 ученых, да, Oriflame позволили как бы сделать такое вот, знаете, революционное открытие, да, то есть, которое, ну, являлось, да, формулой восстановления упругости кожи. А также уникальный, да, у нас патент Oriflame. 1000 активных ингредиентов, 30 тысяч генов, да, входит вот во все это. Вот, и клинически доказано также, что кожа становится на 50% более упругой. Вот, и также основная проблема, допустим, кожи после 40 лет, это, как вы знаете, да, потеря упругости. Вот, и, как вы знаете, также, да, фибропласты, они стареют, вот, теряют гибкость и способность вырабатывать эластин. То есть уникальная запатентованная технология, да, Asparta Lift, она омолаживает фибропласты на 20 лет. Представьте, да, я думаю, кто пользовался, как бы замечал.
Вот, что со временем, да, использования этого продукта, да, этого комплекса, ну, ваша кожа становится более свежей, да, более подтянутой. Вот, и также за счет этого восстанавливается синтез эластина и подтягивает контур лица и сглаживает морщины. Также компания Oriflame стала лауреатом премии End Aging, да, 2017 года. То есть шло опять-таки 5 лет, да, природной серии разрабатывалась у нас. То есть давайте поподробнее, да, об этом расскажу. В течение нескольких месяцев у нас редакция журнала «Домашний очаг» вот, были приглашены независимые эксперты, то есть российские звезды были, читатели, вот, которые оценивали, да, наши бьюти-средства различных, также ценовых сегментов. Вот, и в номинации «Лучшее масло» редакторами, да, было, как бы они отдали предпочтение питательному маслу для лица Эко-Бьюти от Oriflame. Вот, я думаю, также видели, да, в каталоге представлено у нас это вот масло. Вот, и как вы знаете, да, серия Eco-Beauty, она отмечена 3 международными сертификатами, которые гарантируют наличие высококачественных, да, органических ингредиентов в состав продукта, да, вот, то есть у нас отсутствуют парабены, отсутствуют синтетические какие-то отдушки, да, а также есть все соблюдения принципов экологической, да, ответственности. То есть наши продукты, они, ну, так скажем, не будут вызывать аллергии. Вот, и также уникальное сочетание высокоцентрированных, да, драгоценных питательных масел органы, как вы знаете, семян хлопка и подсолнечника, входящих в состав питательного масла для лица Eco-Beauty от Oriflame, как бы уже обеспечивает антиоксидантную, да, защиту, то есть питает и восстанавливает кожу. Вот, как бы кто не пробовал, да, рекомендую попробовать, вот, на самом деле масло очень хорошее. Вот, органическое органовое масло, состоящее, да, преимущественно из жирных кислот, оно обладает, ну, мощным увлажняющим таким вот защитными свойствами. Вот, и также экстракт хлопка, он дарит коже антиоксидантную защиту и смягчает ее. Вот, у кого сухая кожа, да, также рекомендуется, ну, можете попробовать это масло, вот, так как она увлажнит и смягчит ее. Также специалисты Oriflame, они ежедневно, да, работают над совершенствованием формул, вот, и улучшением технологического производства, чтобы дарить, ну, потребителям поистине, да, высокое качество и эффективные, да, продукты. Вот. И также для компании большая честь, да, быть отмеченной столь, как бы, престижной, да, такой вот наградой. Вот. И также для нас гордость, да, то, что нас оценивают, да, как и читатели, так и эксперты, да, жюри. Также косметика Oriflame, как вы знаете, она содержит высокий процент, да, более 70% натуральных экстрактов растений. Вот, то есть это о чем говорит, что компания, она гарантирует, что все продукты из Скандинавии, да, они изготовлены в соответствии с высочайшими стандартами качества на современном оборудовании, да, то есть под строжайшим контролем квалифицированного персонала. То есть косметика Oriflame, она абсолютно не тестируется на животных. То есть все исследования, да, по влиянию продуктов проводятся на людях. Ну, естественно, да, на добровольцах. Вот, и под наблюдением врачей-дерматологов, вот, и их результаты гарантируют эффективность, да, и безопасность действия продукции. То есть забота об окружающей среде Oriflame использует также аэрозоли, которые не разрушают, да, озоновые слои Земли. И также для упаковки своей продукции компания использует материалы, которые будут совершенно безопасны для окружающей среды, вот, и которые будут уже поддаваться вторичной переработке. Вот, и также Oriflame является соучредителем, да, Международного детского фонда. Ну и, как вы знаете, да, Ассоциации прямых продаж.
То есть наши ученые, да, и разработчики используют три типа тестирования продуктов. То есть, опять же, повторюсь, да, все продукты, они проходят дерматологический контроль. Затем мы проводим массовые потребительские тестирования, да, то есть не на животных ни в коем случае, а на добровольцах. Вот. И мы используем, да, клинические тестирования для подтверждения эффективности средств интенсивного ухода. Поэтому как бы все протестировано, да, и как бы пользуясь нашей косметикой, вы можете не задумываться, да, уже ни о каких проблемах. Вот, ну и каждая пятая женщина, да, в России и странах СНГ пользуется косметикой Oriflame, что очень важно. Как вы знаете, да, у нас в компании мы за год, да, бываем там на нескольких морях, допустим, да, и у нас проходит 4 конференции в год. Каждый год компания Oriflame, она проводит 4 конференции для своих развивающихся партнеров. Вот. Также конференции Oriflame, они ежегодно получают международные премии. То есть сейчас, да, уже даже менеджеры, да, то есть вы можете с легкостью попасть на одну из конференций. Вот, я думаю, что как бы это тоже, да, немалого стоит, тем более это как бы все идет, да, за счет компании, вот, и совершенно бесплатно. Вот, также, что касается, да, как вы знаете, у нас не только есть какие-то, да, косметические средства, но также у нас есть и всеми любимый, да, wellness, вот, который рекомендован профессионалами в области здорового питания и известными, да, спортсменами. То есть wellness, он рекомендован Национальной ассоциацией диетологов и нутрициологов. Вот, и также сотрудники этой организации, они являются специалистами высокого уровня в области диетологии и нутрициологии. А продукты, получившие одобрение, да, они высоко как бы ценятся и экспертами, и потребителями. Вот, и как вы знаете, да, может быть, где-то читали, может быть, где-то слышали, да даже по телевизору показывали, что многие, да, знаменитые спортсмены, например, такие как Ирина Слуцкая, да, Евгений Плющенко, допустим, Лилия Подкопаева и многие другие, да, они рекомендуют даже продукты wellness. Вот. Затем, как бы тут уже, да, у нас есть комплексное решение во всем. То есть красота, во-первых, это внешность, да, это здоровый образ жизни, это как бы наш полный внешний облик, наш стиль поведения, наше, да, с вами здоровое питание. Вот, также вы должны помнить, что wellness – это наш статус. То есть заботьтесь об эффекте, да, и вы экономите также свое время. То есть клиенты, они хотят комплексного, да, подхода. Допустим, примеры, да, могут быть вот персональные шоперы, да, полного цикла, также личные онлайн-стилисты. То есть комплексное, да, решение есть во всем. И что же в этом, да, что в этом для нас? То есть безграничная, да, такое вот, безграничные возможности приглашения как на красота, да, как образ жизни. Вот, затем wellness не только продукция, а ежедневная программа. Вот, это также, да, информационное поле, которое, ну, интересует, я думаю, абсолютно всех. Вот, и также это комплексный подход к предложению, да, красоты полного цикла, то есть индивидуальная программа по уходу за лицом, программа поддержки здорового образа жизни, то есть это абсолютно полный, да, такой вот стиль жизни. Вот, ну и в заключение, да, что можно сказать? Тем, что мы гордимся, да, нашими такими вот масштабами. То, что мы находимся 50 лет на рынке, да, что уже мы получили 8, да, наград. Вот, то, что у нас есть заводы, да, ну, так скажем, что мы одна такая большая, мощная компания. Вот. В принципе, на этом у меня все. Вот, я думаю, вам было как бы интересно и полезно, да, послушать данную информацию. Вот, поэтому я со всеми прощаюсь. Всем пока.